Сергій Федорович, да. минулому році, здається, виділяли землю центральному ринку під овочний ринок. Тут був присутній Нікіченко, розповідав про те, що все вони благо... займуться благоустрієм, покриття зроблять, накриття. Над... Ну, багнюка, багнюка Ну, що... Да. що змінилося з того часу і чому досі ми не вплинули на це? Спасибо. К сожалению, нет у Александра Владимировича. Я скажу только точно о том, что у них на, вы... на, выходе проект... Я не ошибаюсь, Елена Владимировна, проект землеотвода. И мы будем настоятельно требовать это место привести в соответствие. Вот этот проезд, к огромному сожалению, мы попытались на это повлиять, поставили туда э, железобетонные клумбы, но получился выпачать там мыльный пузырь. Сиреньо одедвинули и прямо опять фуры поехал. Весной давал дорожение. Владимир Николаевич, еще раз тоже вслух: проезд с улицы Володарского на улицу Советская. Отработать правильно, грамотно с работниками автоинспекции и с нашим архитектурным отделом для того, чтобы там грамотно и правильно определить транспортные потоки. Касательно благоустройства, точно разделяю мнение и точно будем с, по, в этом направлении работать. Но ну, уже 21 век, я всегда об этом говорю, хватает таких грязюк и поколениях.